качестве воспоминания о лете, смотрите, яблочко, какой художник написал, по форме, штришочками, сочное такое, круглое, и зелень такая яркая, сочная, как будто лето до сих пор, да? А выйдешь на улицу, а там ветер, осень пришла, а потом снова смотришь, и такие сочные зеленые листочки, остренькие, остренькие, а на улице, опять же, ну, сами понимаете, дерево вот упало на берегу, и холст такой грубый-грубый, и, в общем, это очень подходит для этой работы. И вот так сравниваешь постоянно, что на улице происходит, и вот эти акварельные цветочки, и, конечно, становится тепло. Поэтому вот писать такие этюды всегда хорошо летом, потом дома у себя их повесишь, и всю зиму смотришь на них, и кажется, как будто, и, в общем, и дом немножко теплее становится. Это вот совсем другая декоративная работа, но тоже очень теплая. Подписывайтесь, друзья.